Друзья, простите, что мое интро такое долгое, но оно так мне нравится, что я просто не могу его убрать. Привет, друзья! Меня зовут Анютка, я мама и хозяйка Грома. Я не специалист, а обычная хозяйка обычной собаки. Как вы уже знаете, точнее сказать, знают зрители моего канала, Громик не надо. Это я взяла с собой, чтобы вам рассказать. Каникорса мой заболел вольерным кашлем. И сегодня у нас 3-й день лечения. Отдай, паразит! Что я могу сказать по этому поводу? Уже 3 укола сделаны. Проходят они у нас легко. По сравнению с тем, что было в больнице, он уже весь изошелся. Вышел, как говорится, из себя уже во время укола, потому что сначала то кровь брали, то соскоб, то температуру мерили. В общем, все прелести жизни. И уже когда укол делали, конечно, он уже взвыл, можно сказать так. А приходит мне, колет соседка его, Наташка Золотые ручки. Спасибо ей большое. 2-й раз колола. Вообще даже не почувствовала абсолютно. Что ты там нашел? Иди сюда. Я даже спрашиваю у нее, ты что, когда будешь колоть-то? Она говорит, я уже все. И одним словом, Каникорса легко все переносит. Вечерами кормлю его колбасой. Точнее сказать, колбасой. В колбасу завернуты таблетки от кашля, потому что так он есть их не хочет. Ну, а витамины кушает с удовольствием. Так бы ел бы одни витамины. Солнце мое, кому ты что показываешь, а? Еще добавки я добавляю в пищу. Это хеловид для лучшего пищеварения. Видимо, во время антибиотиков это нужно. И, в общем, все у нас хорошо. Кашляет уже практически совсем чуть-чуть, только по утрам, видимо, за ночь собирается мокрота, поэтому он немного подкашливает. А днем кашля совершенно не слышно. Так что лечение наше... Я вам могу помахать рукой, вы можете видеть мою тень. Лечение наше проходит хорошо. Бодрый, веселый, аппетит отличный, отменный. Никаких таких недомоганий. Особенно утром мы любим побегать, попрыгать. Так что все у нас замечательно. Еще осталось 7 дней поколоться. И попринимать остальные оставшиеся лекарства. А витамины, конечно, я буду в течение месяца давать. И смотреть, как дальше будет у нас проходить наши дела. Так что все у нас хорошо. Вот такие вот у нас краткие новости на сегодня. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока.